Это интервью. Сюда иди. Смотри мне, не переключайся. Привет, я Венера Макфайтер из сериала «Затерянный в лесу». Как вы помните, я там играла злую и плохую ведьму, которая с самого начала пыталась притворяться доброй, чтобы лишь только ее лес никто никогда не затронул. Эта роль, честно вам скажу, мне не понравилась. Почему же вам не понравилась ваша роль? Ну, потому что, знаете ли, играть злодейку не в моем вкусе. Но то, что я защищала природу, это было в моем праве. Кстати, кровать, которая была создана в одной серии, которую вы могли заметить, это был настоящий кот. Лео. Его так звали Лео, но на самом деле его звали Тишка. Мяу. Что ж, отлично. А что вы скажете о других ролях девчонок? Скажу только одно. Девчонки очень сильно старались, особенно та сценка, когда они якобы валялись в подвале. В заперти у меня, так сказать. Девочки играли очень умно, особенно когда Ханя упала. Когда мы после съемок у Хани очень сильно все болело, потому что она упала слишком жестко. Для Хани это было очень непривычно. Мяу. Ну что ж, спасибо тебе за репортаж, Венера Макфайтер. Ты можешь отправляться. А сейчас мы пригласим в студию следующего гостя. Привет, дорогие друзья! Я Клодин Вульф, и сейчас я хочу рассказать о сериале, в котором я снималась «Затерянные в лесу». Ну, в общем-то, мне моя роль, в принципе, понравилась. Особенно та сценка, где мы охотились на подданную Кристину. На самом деле ее звали Клодин. А слишком жесткая сценка, когда мы падали на траву. Это было не очень приятно. Мяу. А что ты скажешь по поводу того, что тебя Тора Листрайп, я, не угощала колбасой в этом видео? Ну, это было немножко грубо. Мяу. Это в моем стиле. Что ж, что ты скажешь про выбранную ведьму, которая снималась... Цветок, который снимался, короче. Ну, это ведьма, Венерка, вот, да. Ну, конечно, ей вроде роль не понравилась своя, но я думаю, она хорошо играла свою роль. Посмотрим, что считают наши зрители. Сейчас я прочитаю комменты. Комменты с нашего монстрограмма. Что считают наши другие монстры про наш сериал, который мы снимали? Итак, зрители считают, наши монстры, фильм был слишком критичен. Я не понимаю, зачем вы его вообще снимали. Так, это был плохой комментарий от Жустины Дэнса. Это школа Ever After, но она тут типа как бы... Что? Почему она подписана на мою подругу, если тебе не нравится? Так, ладно, сори, я не по сценарию говорю. Итак, хороший комментарий от Персефоны с Мелоди. Мяу, это было просто перфекто. Я очень полюбила роль Тора Листрайп. Еще очень хорошо играла Венера Макфайтер, да и все девчонки были просто супер, считают Персефона и Мелоди. Думаю, на этом с нас комментариев хватит. А ты что считаешь о нашем сериале, Клодин? Я думаю, что он получился очень рискованный, но в то же время и очень хороший. Сейчас мы пригласим в студию следующую актрису Хани Свомп. Здравствуйте, меня зовут Хани Свомп. Я играла роль в сериале «Затерянный в лесу». Девочки, которые поспорили с нашей легендарной Торой Листрайп. Спор мы этот, конечно, не выиграли, но по сюжету в этом не рассказывалось. Потому что мы не могли слишком долго снимать. У меня была апатия, у меня потом даже почти что ноги не отказали. У Торы закончился вискас, ради которого она снималась. На Клодин просто уже захотела пойти на шопинг. Мне моя роль очень нравится, потому что я там играла такую... Но меня это вообще так не пугает. Мне это, наоборот, очень сильно нравится. Переходим к вопросам. Мяу. Что ты считаешь
или даже как ты считаешь, ты бы смогла бы сняться вместо Венеры? Ну, я считаю, то, что я бы не смогла сняться вместо Венеры, потому что это слишком тяжело для меня и нелегко даже. Мяу, хорошо. Как ты считаешь, пострадал ли Лео во время сна Венеры? Нет, конечно же, он не пострадал. Он просто потом ушел лакать молоко. Что ж, Мяу, а как ты считаешь, зачем вообще ты пришла сниматься в сериале? Просто чтобы получить 50 тысяч баксов? Ну, то есть просто 50 баксов. Ну что ж, спасибо тебе за ответы на вопросы и рассказ. Можешь идти. Сейчас мы пригласим следующую гостью, Рошель Гойл. Привет, я Рошель Гойл. И мне, в общем-то, понравился этот сериал, даже нет слов. Ну что ж, переходим к вопросам. Итак, Рошель Гойл, что вы считаете по поводу роли Хани Свок? Не была ли она слишком сумасшедшей? Да нет, она была нормальной для своего образа. Следующий вопрос. У нас в этой рубрике будет только 2 вопроса. Итак, следующий вопрос. Как вы считаете, было ли вам удобно падать в траву, ползать везде и видеть всяких разных букашек? Ведь вы же домашние дамы. Ну, это было немного рискованно, но мне, в общем-то, понравилось сниматься в этом сериале. Хорошо, спасибо. И сейчас дам интервью сама я. Всем привет, я Торли Страйп. Что я хочу сказать по поводу фильма. Фильм очень крутой, классный и захватывающий. У меня была самая крутая роль, поскольку я устроила спор, я несла колбасу, которая неожиданно пропала. Я захватила королеву, я придумала план, я спасала девчонок и многое другое. Что ж, Торли, что ты тогда скажешь по поводу злой ведьмы, которая якобы была? Ну, ведьма из тебя нормальная, знаешь. Я не знала, что ты такая актриса. Что я еще хочу сказать? В этом фильме мне понравилась больше всего та сценка, которая была, когда мы лежали в подвале. Вот это вот фу, мяу, это в моем стиле. Сценка, которая мне не понравилась, захват Кристины Вульф. На тот момент ее, так сказать, описал голубь. От нее очень сильно воняло, но мы не могли после этого ничего сделать. Вот. На этом все. Всем пока-пока. Закончено интервью. Пока!